Она такая хитрая, мудрая, и там надо всегда очень осторожно... Это дипломатия должна быть очень осторожной, потому что вы видите, что происходит в Крыму, вот там нужно каждое, каждое слово взвешивать. А в политике лучше всего говорить правду. Меньше запутаешься, и быстрее выйдешь. Когда ты говоришь очевидные для всех вещи, люди понимают и люди в них верят. То они начинают верить в что-то, что они потом не понимают, но просто верят на слово. Потому что такие вещи, которые они понимают и чувствуют, каждый на кухне об этом говорит. Значит, ну, есть резонанс, вот и все. Это же просто. Еще какой-то вопрос у вас? Ну, просто там, наверное, еще человек 300 хочет. Ну, еще дайте оценку нынешнему правительству. Нынешнему сейчас? Да. Окей, я вам скажу очень просто. Когда есть угроза, что внешняя армия будет за... захватывать территорию твоей страны. Я считаю некорректным и неуместным, и не на время критиковать жесткое правительство. Я для себя ввел мораторий. Мы сейчас должны все сжать зубы и помогать этому правительству. А потом мы поговорим. Спасибо.